Йохимби и сибирский женьшень. Офигенный препарат для наших мужчин. На минуточку, мужчины, у кого есть такая небольшая проблемка, берем Йохимби, у вас будет заряд, мощность, вы почувствуете энергию вообще, и работаться вам будет хорошо, и в личной жизни у вас все будет отлично. Ну, давайте я вам прочитаю в 2 словах, потому что на него тоже до 12 марта огромная скидка. Так, это растительный комплекс из экстракта йохимби, источник афродизиака. Йохимби оказывает жиросжигающее действие, повышает сексуальный потенциал. Сибирские адаптогены, алеутерокок и лезвия придают сил и повышают физическую работоспособность.